Там на тому столі в основному військові речі, тобто бушлати, куртки, камуфляжні мультикам. ну Багато дуже футболок є, а, також окремо лежать берці, ну так попасували, а, генеральські куртки, штани, також шкарпетки, термо. Багато люди приносять а, светрів. Лучший в мире тепловизионный прицел. Вот он, Арчер. Сделан в Киеве. Фирма Арчер сделала очень большую на него скидку. У нас нашелся спонсор, который его полностью оплатил. Вот, и вот он скоро выезжает в Донецкий аэропорт. Буквально ну, уже на этих выходных. Его свойство он показывает днем, ночью, показывает все теплое. И по тепловому фону можно найти человека, даже если он замаскирован, даже если он спрятался. Там, то есть... И показывает ночью, днем, подсвечивая тепло от двигателя машины. Там, то есть он много позволяет. Там, мы же купили туда две винтовки очень дорогих как uh -huh. бы, да, в этот в аэропорт. Там такой и калибр хороший и точность очень высокая. Там, на полтора километра она бьет аж бегом. Вот. И вот с этой штукой они смогут с ней работать круглосуточно. Да, то есть он может писать, что он стрелял, например, не первый, там, да, uh -huh. а вот, что он стрелял в ответ. Да, uh -huh. то есть, как бы, ну что там было, там, например, поставили там гранатомет. Uh -huh. То есть, чтобы не было разговоров, потому что мы нарушаем перемирие. То есть, если человек достает гранатомет и выставляет его там в твою сторону, то, наверное, у тебя есть уже право на ответный огонь. Вообще мы занимаемся вот ночной оптикой. То есть это одна из самых крутых вещей. Не самая, но одна из самых крутых вещей, которые мы покупали. Uh -huh. Ну, как мы. То есть, это по сути нашелся спонсор, он полностью просто оплатил этот прибор. Uh -huh. Я сегодня их. С другом познакомил. Он не только ночью работает, он работает и в дневных условиях. Mm -hmm. Вот этим и отличается тепловизионный э, прицел от прицела ночного видения, который работает субой ночью. Uh -huh. С тепловизионным можно работать как днем, так и ночью. И опять же, даже если визуально за каким-то предметом э, человек укрылся, с помощью тепловизионного прицела его можно обнаружить. Uh -huh. Но как бы. Э не нужно строить миф о том, что за бетонную стенку встал и тебя сквозь нее видно, ага. нет. Только предметы, сквозь которые, в принципе, часть тепла может пройти. Ну, сегодня... Ну, дети, как всегда, это тяжелее сепаратистов намного, потому что они задают вопросы. Сепаратисты тебе хоть вопросов не задают. Вот. Дети вот передали там рисунки. И потом здесь где-то еще конфеты были, там ну там сладкое передали, и собрали деньги, я не знаю, там посчитаем, подпишем потом в бухгалтерию, сколько дети посчитали, собрали на нашу армию. Ну, обычно стандартная ситуация, вот, когда учителя, говорят учащимся, вот приедет там какой-то важный гость или еще что-то, давайте все соберемся в актовом зале, все а. они пришли, я пришел, смотрю, вот, на эти лица, да я сам лет 7 назад 8, уже не помню, был таким же самым. И вот, поначалу задает э, сам темп разговора преподаватель. Школьники сидят, себе просто слушают, слушают. Потом уже у них появляется какой-то интерес. Один вопрос, два, три, четыре. А потом они вот уже включаются в этот разговор, и действительно становится интересно. Они задают вопросы. Некоторые детские, наивные, глупые. Некоторые вопросы действительно таковы, что сразу и ответа не находится на него, приходится немножко подумать. Но как бы впечатление, честно, как-то расстроило меня это что ли. Ну, я стараюсь возить что? вот военных встречать с детьми, потому что ну, они... Ну, очень важно сейчас детям в голову правильные вещи вложить, потом, потом будет меньше проблем в будущем. То есть у нас просто мы проигрываем полностью информационную войну, и у нас в новостях очень много совершенно не о том, как бы, ну, новостей совершенно не в ту сторону. Например, нас много говорят о добровольческих батальонах, да, а реально добровольческие батальоны это там 5-10% всего, что происходит на Донбассе даже даже ну там меньше наверное то есть где-то до 5 процентов все остальное это вооруженные силы нацгвардия но в основном вооруженные силы и важно детям показывать потому что чтобы не складывали сложные впечатления чтобы они не думали ну то есть важно чтобы люди понимали кто воюет кто эти люди почему они воюют как бы и Тогда все становится проще, потому что ну, когда ты видишь лицо, у тебя очень много вопросов отпадает. Потому что я точно так же видел лица сепаратистов, как бы, ну там вот так. И ну, поверьте, разница очень большая между вот, нашими ребятами. Может быть это, конечно, будет сильно громко сказано. Но у меня терминал ассоциируется с Брестской крепостью. А, ситуация такова, что... Личный состав, который находится и удерживает терминал, получает боеприпасы, еду, воду с трудом. То есть для того, чтобы обеспечить личный состав на терминале и других объектах, прилегающих к нему, ребята, в особенности водители и БТРов, пулеметчики БТРов практически каждую ночь они... рискуют жизнью это мало сказано то есть, ребята знают понимают что каждый выезд этой колонны может стать для них последним потому что есть и засады на пути исследования но они понимают что если они не доставят воду или боеприпасы или еду то защитники терминала просто ну, физически не смогут его защищать.